Виктория, да. Хотели поблагодарить за то, что оказали поддержку, сувенирная продукция, все передали, все понравилось, наши подарки. Расскажем вкратце, как съездили, хотели бы понимание тоже со стороны городских властей. Потому что первое, что мы выработали, это обмен культурным сообществом, чтобы мы разработали культурную программу между Мариуполем и Львовом мы наконец-то воплотили действительно те идеи, которые были заложены при подписании меморандума о городах-побратимах, это Львове и Мариуполе. К сожалению, за 20 лет мы так и не видели обмена культурного. Хотелось бы львовян больше привлечь на нашу землю, на Мариупольскую, потому что в процессе общения мы, задавая вопросы, а были ли в Мариуполе, очень многие говорили, что не были. В этом плане я первый раз помощник и тот, кто будет вас всегда поддерживать. Здесь должно действительно проходить культурный обмен и тем наследием, которое есть в городе Мариуполе, и достаточно богатое культурное наследие в городе Львове. Поэтому, конечно, нужно брать все лучшее, приносить ее в наш город. У нас тоже много чего есть, и мы готовы это показать и готовы этим поделиться. Поэтому, конечно, должен быть обмен. Є знання, які накоплені в багатолітній історії города Маліполі, города Львова це ключовий момент, який відрізняє і от основна мета, чому їхала туди делегація, і далі будуть такі, так само і з іншими областями, з іншими містами західної України, не тільки західною, але от коли ми задумували цю поїздку і це співробітництво взагалі, чому західною Україною, тому що одна крайня точка України, друга крайня точка. Так стало, що роз'єднали, тепер треба зшити. Так, тобто ми взяли нас ніхто не ми завжди ще добу будемо... <зас> <зас> ні, штуч що... ми так, ми з вами так. А е, були сили, які частині людей щось розказали інше. Так, от ключовий момент, який відрізняє, коли ми між собою обговорювали, чому саме з західної України почати. Ключовий момент полягав в тому, що чим відрізняються суспільства громади сходу і заходу. І ми знаємо чітко, що на західній Україні там справді є громада як такі. Там в селі кожному найавторитетнішу людину, священника чи вчителя, може громада запитати, як чи сільського голову може запитати, куди тратяться кошти, які програми, що треба будувати, і так далі. То було висказано ну, нескольке також жаління, що поскольку Маріуполь і Львов вже більше 20 років являються городами по нет действенных шагов по действительно братскому взаимодействию между нашими городами. Этот проект – это создание в Мариуполе военно-морского лицея. И моя задача была конкретно перенять опыт уже имеющихся учебных заведений в Украине. И вот во Львове мы нашли такое, такое образцовое учебное заведение, это называется Львовский военный лицей имени Героев Круг. Помните, Павел Иванович дал э, своему заместителю Ремскому распоряжение создать рабочую группу и уже начинает двигаться в этом направлении. Вот э, я бы хотел... Э, Слышите от вас мнение, получить от вас поддержку і вже починати создавать, создавать робочу групу і починати уже воплощать этот проект в жизни. Такой теплый прийом. Я порадив, чтобы всі забрали на фронт, якщо у вас погано зробити. Бачите, кому дуже все просто робиться. Всі власники в Кривку ходили. Я власнику кривки сказав, що екскурсію не зробиш, будеш тут екскурсію робити, Без сведения.